на канале Лиза и сегодня, по-моему, уже 12 часть, если я не ошибаюсь. 12 часть бумажные сюрпризы. Ну что, а теперь вот обновочка. Это наш новый каталог. Он пока что не весь заполненный новиночек у нас нет пока что, но скоро будут, если у меня будет идея, а вы подбрасываете идеи. Если я сделала вот такие вот уже вот заготовочки, значит скоро будет новиночка. Ну а что, а мы выбираем, так, сначала из коллекции игрушек, давайте выберем, у нас теперь одна, ну одну мы выбираем, вот эту вот. Теперь зайчики у нас. Э, мы уже будем заканчивать. Берем. Уже закончим. А, так, теперь э, мы берем. Две прошлый раз мы играли одну. И канцелярию мы тоже закончим, как зелка. Да. Цифры. Мы берем вот так. Давайте маленькую. Цвета. Берем, берем вот, вот эту вот. Ну и все, кажется, что все у нас больше нету. Маловато, конечно. Но ничего страшного. Пыты мы уже давным-давно закончили. Бак и супер кот тоже давно закончили. Серки мы закончили. А Мангас мы тоже давным-давно закончили. Вот зайчики. Берем зайчики. Где наши тут зайчики? Вот зайчики. клей. Готовим. И как вы думаете, какой ну, ну, я уже подсмотрела, думаю, это 9, но у нас осталось только 2 и 3. И мы закончили 2. у него тут бантики на ушко. Классный. это его положим, потому что я люблю тебя приклеенным. Так, теперь канцелярию. Давайте лучше канцелярию одну возьмем, чтобы ей жалко не было. вот это вот. Так открываем и тут номер я думаю что как вы думаете 3 2 или 7 я думаю 7 потому что тройку я такую классную нарисовал и поэтому не хотела я тут цифра 2 я сказала 7 Вау! класс смотрите это карандаш на Ждет. А что он ждет? Может, он ждет, пока вы подпишитесь и поставите лайк? А ну подпишитесь и поставьте лайк. Все. Поехали дальше. Теперь цвета у нас. Так, где у нас тут цвета? Вот. Как вы думаете, какая цифра? Два, три, четыре или один. Я думаю, что попадется два. Тут у нас не написано, что привыкла. Опа. И, вот, и какая тут у нас цифра? Тут цифра 4, Не угадала. Жалко, конечно. Теперь у нас Цифры. Так, где наши тут цифры? И как вы думаете, какое число? Нам попадет 4, 6 или 2. Я думаю, что попадется 6. Тут у нас не написано. И тут у нас цифра 3. Давайте посмотрим, правильно это или нет. Это, по-моему, правильно. Сейчас. Да, это у нас правильно. Цифра 5 под номером 3. Это у нас правильно. Так. А у нас 3 нету. Тут у нас только шесть. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Мы что, цифру три не дали? Это цифра какая у нас? А, вот цифра 3, потому что мы стерли эту сюда, и поэтому плохо видно. Стало все. Собрались. Так, все. Теперь игрушки, вот наши игрушечки. Как вы думаете, какой это номер? Четыре, два, три или один? Я думаю, что это цифра четыре. Я угадала. Что открываем? Ой, что это? Это не похоже на игрушку. Так это же лайк, чтобы это же лайк, который, чтобы вы поставили лайк. А это новая коллекция. Ее, кстати, будет очень тоже семь будет. Это у нас коллекция случайные находки. Вот, так сейчас покажу. О, -о, -о. вот так -то. И давайте посмотрим, как, под каким номером этот лайк? Как вы думаете? Под каким номером? Один, два, три, четыре, пять или шесть? Ну, я думаю, под цифрой два. Ну что, смотрим. И это под цифрой два. Я очень боюсь намазывать на лайк потому что тут еле-еле держится но все-таки я рискну все а как приклеить Ладно, а как Во, будет, пускай так. Вот. Лайк, ну все равно тут не дизлайки, а лайки. Ай! не упала наша подставка для телефона. Так, ну игрушку давайте посмотрим, какая она попалась. И это Спанч Бобс Квеп. Поня... Конечно, похоже на кролика. Но я старалась. Вот каким моим номером? А, 4 все вспомнил. Ну давай же. Ну вот и все. Кстати, ребятка, я сделаю новую коллекцию. Это по случайные находки 6. Потому что 7 мы только что нашли. Всем, кому понравилась эта часть, всем удачи. Всем пока ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые крутые видосики. И да, для вас хорошая новость. Я наконец-то сделала так, чтобы я делала долгие видео. Кому понравилось это видео, всем удачи, всем пока-пока! Обожаю вас.